Batışıp biter bo'lmasa. Mana. To'xtang. Tashi. Bosh tortganingda olib chiqarib yuborading buni. Rashunchi shortmiz. Ассаламу алейкум, дорогие друзья! Мы поймали много рыб, и поэтому сегодня мой друг Шарбджан хочет приготовить хе. Вместе посмотрим, как это готовится. Отделяем филе. Закрываем тарелкой и ставим в холодильник на час. О! O'z tanlaganmisiz buni? Chittalani. Qarz yeb qo'ying aka. Menga mana shu joydan bunday kesib bering. Ishlayveraman. Men sizlarga degustatsiya qilaman, aytaman. Shirinmi yo'qmi? Yetma tur. Suvini to'kib tashladim. Петрушка, укроп, кинза. Yetarli, qarang. Добавляем кориандр. Mana endi o'xshadi. Ranglarini qarab, mana chiroyliligini. O'xshadi. Еще на полчаса оставим в холодильник. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım soat bo'lmadi-yu. Bo'ldi ya. Дорогие друзья, вот хе готов. Попробуем. Смотри. Очень вкусно. Отличный вкус. Всем приятного аппетита.